Малгобекская свалка по трассе Вежери-Юрт функционировала с 80-го года. За это время скопилась куча мусора, от биологических отходов до промышленного пластика. Занимает она территорию более 20 гектаров. Свалка за все время множество раз самовозгоралась, нанося огромный ущерб экологии. Не говоря о вреде местным жителям, которые проживают в радиусе 300 метров. В 2017-м по просьбе населения она была полностью закрыта и ждала ликвидации. Мы приехали, чтобы посмотреть, эксплуатируется ли данная закрытая свалка с 2017 года. В ходе проверки мы увидели, что данная свалка действительно эксплуатируется. Она у нас стоит на ликвидации, рекультивации. В планах на 2020-2021 год стояла, но ввиду того, что отсутствие денежных средств было, данная заявка была переделана, и рекультивация и ликвидация данной свалки запланирована на 2021-2022 года. Сознательные жители, проживающие неподалеку, понимали весь вред, исходящий от свалки, и благодаря их надзору мусор на территорию за все это время никто не выбрасывал. В этих же целях был установлен и баннер, в котором сообщалось о незаконности использования несанкционированной свалки и штрафе в 5000 рублей. А чтобы как-то снять с города нагрузку по части мусора, отвели временную территорию для отходов. В западной части города Малгобек, открыта санкционированная свалка, выделен земельный участок около 10 гектаров. На данный момент мусор увозится на эту свалку. Но какие меры будут приняты по ликвидации свалки и когда? Этот вопрос долгое время остается у жителей открытым. Первоначально был запрограммирован метод рекультивации с вывозом отходов на Сунжинский полигон. Но появились проблемы с вывозом. Так, например, единственный полигон в республике уже переполнен. Плюс ко всему транспортировка из Малгобека в Сунжу нанесет вред как автомобильным дорогам, так и атмосфере. В связи с чем принято решение более затратного, но безопасного и нового метода ликвидации. На этом участке планируется все отходы локализовать. Вон мы видим наверху вот этот участок, да? Там будет создана своего рода чаша с гидроизоляцией, с проложением вот этих гидроизоляционных материалов. В эту чашу будут сгребаться все отходы, которые есть на территории. То есть это все будет сгребаться туда. После этого будет уже ряд слоев по наилучшим технологиям выкладываться на этом участке. Грунты, ПГС, материалы нетканые, материалы, геотекстиль, разные вот эти материалы. После этого сверху будет выкладываться плодородный слой почвы, а потом уже высаживаться травы. Это уже биологическая рекультивация называется. Новый метод позволит очистить 19 гектаров земли. Вместе с почвой завезут новый грунт, и территория станет экологически чистой. Также на месте можно будет заниматься хозяйством или строить дома. Тогда как в других случаях после рекультивации этого нельзя было сделать. Составив план, Минприроды провели совместно с городской администрацией совещание, где был затронут ряд проблем экологии в районе. Например, вопрос о мусоре в очулках, где санкционированных свалок практически нет, из-за чего отходы люди выбрасывают прямо в поля. Люди их стихийно выбрасывают, их ловят, наказывают, но при этом умудряются выбрасывать поздно, ночью, под утро, неважно, всех поймать невозможно, далеко это. Поэтому мы просили площадку такую там в Ачулукской зоне. Пошли навстречу, мы землю с вами посмотрели. Есть подвижки в этом плане? Что-то? Земли нашли, сейчас в ближайшее время с инвестором определимся. Там еще один инвестор, который планирует. В работе все, да? Все это в работе. И большую зону там построить с перерабатывающими комплексами. Обсудили вопросы муниципального контроля, в том числе о недроиспользовании, охраны водных ресурсов. Договорились о проведении субботника в рамках акции «Вода России», на которой уже 4-й год подряд Ингушетия занимает 1-е место. Но главной темой обсуждения стала постройка нового технологического, в разы превышающего своими масштабами полигона в Малгобеке. Если мы сейчас построим полигон, обычный, как свалка, он заполнится за год. Конечно. Поэтому нам надо предусмотреть сортировку. Пока что перерабатывающий комплекс сейчас будем вывозить за пределы республики. Очень много есть разных заводов, не только там. Да, есть соседние, есть дальше металлургические, металл дает, пластик, туда-сюда, хвосты пока размещаются. Вот, например, в Сунжинском полигоне часть вывозится отходов, часть размещается. Но сейчас прорабатывается вопрос, как перерабатывать сами хвосты. Их можно сжигать с получением топлива. Есть ряд других моментов, которые можно делать РДФ, за счет этого. Если получится полный цикл сделать, там минимум будет размещаться на полигоне, и срок службы полигона очень сильно увеличится. И опять же, это не будет сказываться, загрязнение шамашку гясу, везде бросать все не будет.
Реализовать свои планы по строительству нового полигона собираются уже в 2022 году. Минприроды проехались уже по всем районам республики, чтобы оценить ситуацию по мусору в целом в Ингушетии. По словам исполняющего обязанности министра, если сравнить районы, то худшая ситуация пока в Карбулаке и Назране. Малгобекским районом они были довольны и заверили, что по экологическим нарушениям будут привлекать к ответственности глав муниципальных образований с использованием всех административных норм. Идрис Ижиев, Адам Гулоев, Магомед Белакиев, Новости 24.